Как правильно подобрать тормозные колодки и не совершить фатальную ошибку? Неправильный выбор – это длинный тормозной путь, скрип и быстрый износ тормозных дисков. А дело всего лишь в двух буквах на корпусе. Эти буквы не просто надписи, это коэффициент трения. Первая буква означает эффективность на холодную. Вторая – когда тормоза уже прогреты. Это ключ к безопасности вашего автомобиля. ЕЕ – самые мягкие колодки. FF – золотая середина для города. GG – для тех, кто любит активную езду. HH – самые жесткие спортивные колодки, которые требуют прогрева. Для города и пробок выбирайте FF или FG. Если часто ездите по трассе или любите скорость, ваш выбор GG. Для агрессивной езды и трека ставьте HH, но будьте готовы к шуму. Не рискуйте безопасностью, мы подберем вам правильные колодки под ваш стиль вождения.